Всем привет! Следующее видео будет очень полезно тем, кто хочет поиграть со своими детками в театр теней, также попробовать что-нибудь новенькое со своими друзьями, или же создать постановку театра теней в школе, либо в университете. Мы выделили пять основных правил театра теней, зная которые вы будете понимать, куда именно будет падать ваша тень и сможете создавать теневые фигуры самостоятельно. На сегодняшний день не существует обучающей литературы по театру теней, книг или прикладных методичек, ну или просто мы их не смогли пока найти. Поэтому мы разработали пять основных принципов, которые помогут вам в создании театра теней. Вероятнее всего для тех, кто силен в физике, эти правила будут очевидными, но мы очень надеемся, что они также будут полезными при создании театра теней. Чем ближе объект находится к проектору, тем он больше. Чем дальше, тем он меньше. То же самое касается человека. И если я подхожу к проектору, меня может быть видно даже не в полный рост. Возьмите небольшой момент на заметку. А если вы собрались сделать несколько репетиций, то лучше вам сразу же поставить метки на экран и на источник света, либо замерить расстояние от начала источника света до экрана. А, так как при следующей репетиции у вас не получится поставить на это же место, скорее всего, свет, и ваше тело и тень будет совершенно другого размера. Визуально наше рабочее пространство имеет форму прямоугольника. Поэтому учтите, если вы приближаетесь к проектору, то площадь освещения уменьшается. Наше рабочее пространство в тени будет иметь форму трапеции. Есть центральная линия и боковые очерчены отдельно. А если мы выходим за эти линии, то нас уже не видно будет на экране. Эти две зоны мы называем слепые зоны. А сейчас я раскрою вам один из самых важных наших секретов. Для того, чтобы на одном и том же месте собирать фигуры, мы используем метки. Они располагаются в разных частях линолеума, разного цвета и формы, в зависимости от постановки. И еще пару слов про центральную линию. Она не только важна при установке оборудования, а также она помогает нам ориентироваться в пространстве, так как очень часто мы стоим в фигуре спиной, и человеку ничего не видно, поэтому единственный для него правильный ориентир – это будет линия по центру. Если вы сейчас не видите объект на экране, это не значит, что его нет. Мы просто обожаем тень за то, что можно немного побаловать зрителя фокусами. Это же так прикольно, когда на твоих глазах исчезает какая-то часть тела человека. Также вы с легкостью можете наколдовать сердечко, либо быстренько вырастить листочки на дереве, так как мы делали это в нашей постановке Игры престолов. Одну из слепых зон мы с вами уже обсудили, она находится сбоку. В ней вы можете готовиться к вашему выходу, либо же переодеваться, ну или просто наблюдать за постановкой. Вторая слепая зона образуется при определенной установке света. И сейчас мы покажем вам, как это будет выглядеть. Если у вас стоит проектор не на полу, а на небольшом возвышении, появляется некий зазор. Но он будет уменьшаться при перемещении к экрану. Если же проектор будет стоять прям на полу, то этот зазор будет намного меньше. Сейчас расскажем вам про плюсы и минусы этих двух вариантов. Плюс варианта установки света на высоте 340 см от пола. У вас появляется зазор, который вы можете использовать для подползания, либо просто для появления на экране, для появления реквизита. Основные минусы, с которыми вы можете столкнуться, это первое. Человек кажется немного полнее, что визуально э, может испортить вашу картинку, а также обрезает ноги. Имеется в виду, что ступней вы на экране не увидите. Проверить себя и параллельность реквизита на экране очень просто с помощью э, верхней линии на ширме. Если они будут параллельными, значит вы держите ровно. Сейчас я вам покажу, как это будет выглядеть. Вы поднимаете реквизит вверх и смотрите, чтобы ваша верхняя граница картонки э, совпадала с верхом на экране. Пожалуй, это основные правила, которые пригодятся вам для создания театра теней. Если все-таки у вас остались вопросы по этому видео или вы хотите, чтобы мы сняли на определенную тематику объясняющее видео, пишите нам в комментарии. Пока, пока. Пока. Это же можно показать. Раз. 吧。